Вторую, которая приехала, и он. Вот здесь стоял мой сын, машина, вот здесь стояла вторая машина. Они стояли рядом. Когда вот этот машин, микроавтобус выезжает дальним светом, ослепливает эти две машины. Валентин садится в машину, чтобы отогнать. Можно, может, сосед едет, я говорю, отогнал. Они подъезжают, начинают расстреливать именно ту машину, в которой сидели разведчики и мой сын. То есть, когда наши нашли ребята Кордовца, у него был включен телефон. Он с кем-то разговаривал по телефону. И телефон, видно, кинул включенный в карман. То есть, всю информацию, которая проходила дальше, они слышали. И они поняли, что бесполезно, и зато был расстрелян этот, не той автомобиль, не водитель, который лежал на этом самом, Потому что он все равно ничего не видел. Он как прижался к земле, выстрелил и пошли. Он ничего не, не мог сказать. Вот. То есть их надо было... Хотя говорят, что майор вот этот был убит возле машины. Он не был убит возле машины. Кордовец? Да, он был вдалеке убит. Там есть такие, которые видели это все. Ну, понимаете, как у нас получается боятся люди. Говорит, как только прозвучали первый выстрел и славится, соседние дома, вели, в которых стояли камеры, сразу снимали все видеокамеры. Вот. Мы провели э, со с метро Лесная до княжища. Все, которые находятся на заправках, мы проверяли, во сколько машина какая проехала в сторону княжища. Вот. Мы заходим в этот э, княжеский двор, где сидели, отдыхали в Беркуте. Она говорит, вы что хотите узнать? Я говорю, я хочу просто, я не для протокола, я хочу узнать, сидели ли сидели. сидели. Ребята сидели или пол, пиво. Я говорю, а вы знаете, кто они, кто тут? Нет, я говорю, я не знаю, они говорят, были похожи. Ваш, ваш сын же был в бронежилете, да, да. я его потребовал? Ну, получается, стреляли, про... получается вот смотрите, как он сидел, руки у него были на, на руле. То есть пошла пуль, пошли так вот. То есть вот этих три пальца у него нету. То есть как есть, но они разбиты. Под... И пошла вся с левая сторона и под бурони жилет. То есть вы что его расстреляли уже в машине? Он в машине его расстреляли, но так с машины его никто не вытаскивал. Когда уже приехали э, начальство с водослой, его вытаскивали с машины. Угу. Вот. То эти кордицы его захопили, посадили в машину? Нет, не кажется, там, да, вот вот когда, вот, э... когда они нашли вот здесь двоих разведчиков, так. когда проехала вторая они посадили этих двоих разведчиков сзади, а сами сели, Женя и Сережа сели в машину, как они старшие группы, и у них автоматы, а в остальных там пистолет перед не слушать. Вот, вот тогда они подъехали и стали расследовать именно эту машину. Сережа сидел за рулем. Хотя за рулем он никогда не сидел. Он сколько. Он сам любитель ходить. А это получилось, что он сел, потому что он там начал допрашивать. Потому что приехал представитель с районного, то есть, да, с района этот сам, ответственный. Вот они там, те пошли смотреть цветы, а Сережа начал. И в этот момент начали. Почему, вот не стреляли? Ну, как можно стрелять, когда там такой огонь ушелся? шел? Ну, там, зачем потом уже после убийства вообще и, да, и, да, и, да. Что могу, Зачем? ваших родичей и других загибших до вас приєднуються? Нет. Почему так сталося, а... что только вы нам они, а, а никто не хочет. Почему? Ну вот э, эти курты вы наняли адвоката. Адвокат замолчал. Ну вы знаете, как у нас, если сказали молчать, значит молчать. А мне терять нечего. Что я буду молчать? Я езжу, вот, приезжаю в княжище, встречаюсь с жителями, с этого дома хорошо соседы рассказывают. Мне много рассказывают, потому что нашего Сережа много знает. И молодежь сказала, если до первого числа мы не узнаем хорошую информацию, значит, кордовцы будут по одному лежать от Генпрокуратуры до МВД Украины. То есть начинается уничтожение кордов. А Бр... можно показать еще, вот вы еще одного, вы речи показывали там. Да. Только скажите, пожалуйста, про вот того кого нашли и Это... его вывезли в багажник машины то есть если ту микроавтобус с двумя погибшими остановили охранники там если вы видели картину там есть они один лежит на заднем сзади один на этом а одного забрала скорая то этого вывезли на легковом автомобиле привезли в Бровары когда мы пришли первый раз в Бровары